Пусть со всех концов нам слетелись, как домой, стайки на крыльце. Небогатый их корма, горсть зерна нужна, горсть одна, и не страшна будет им зима. Сколько гибнет их не счесть, видеть тяжело, а ведь в нашем сердце есть птицам тепло. Как же можно забывать, улететь могли, а стали зимовать заодно людьми. Приучайте птиц мороз на свою окно, что без песни не пришлось нас встречать весну.